Сидела бабушка в вагоне, седа, как белая зола, в пакете землю с перегноем куда-то бережно везла. А в том пакете, нам кивая, чуть задевая потолок, стояла тонкая такая рябина, словно фитилек. Входили люди, выходили, сменялись станции, метро. Все мне казалось, будто плыли листочки в черное окно. Проехал осень я и лето, сгорели все мои дела. И вышел я на небе где-то, меня рябина позвала.